кулинарии. Да, я впервые решила снять влог для кулинарии. Кулинарии, простите. И сегодня мы будем делать ням, -ням которые я в основном себе делаю, потому что я худею. Худею, да. И я вам покажу эту вкусную штучку. Она очень вкусная, советую попробовать. Это сразу предупреждаю, что потребуется. Для приготовления этой немнямки нямки нам потребуется сыр. Вот это тут я беру все рынки, процентов, не знаю, там, ну, понятно, ложечка вот этот миксер, я туда уже немножко его набросала, я решила только сейчас снять видео, ну, вы понимаете, потом. Ну, в общем, штучка такая, чем бы можно было залить кефирчик какой-нибудь или что-то такое, сейчас найдем. Ну, вот, предположим, я взяла молоко за речь. Вот такое вот. Ну, и, в принципе, в миксер там, где можно все это сделать, и один бананчик его немножко раскрошить, но об этом вы узнаете вскоре. Итак, для начала, простите, что так плохо видно меня. Для начала же мы возьмем сыр и накрошим его в эту Желательно 3-4 столовые ложки, чтобы оно не было и густым, и таким как бы, что можно было, можно сказать, его пить. Далее мы заливаем это все молоком, тем, что у вас есть. Можно даже целую пачку, но целая пачка будет сильно много, половинку. Но я заливаю, у меня тут совсем мало осталось, он на дне совсем. И я вылью все. Вот, такое получается. Далее мы должны взять один банан. Ну, можно взять банан, можно апельсин. Как вам лучше, я не знаю. Но ну, я люблю с бананом. Открываем же этот банан мы. Вот, полностью снимаем кожуру. Простите, вот он, бананчик. Снимаем кожуру. Просто я люблю с бананом. С, с, -с оно не очень вкусное. Но по кусочкам как раз кожуру выбрасываем. И вот так вот по кусочкам разделяем складываем вот сюда, вот так кидаем его. Хотелось бы больше молока, ну ладно. Оно будет сильно так тогда такое. Есть бананчик вот так по кусочкам закидываем сюда. Далее же все мы это берем вот так вот. Вы поняли и включаем. после того, как вы вбили, получается такая немнянка. Можно выливать и подавать на стол. Было понятно, куда выливать. Потому что в обычной тарелке это понятно не влезет. И берем и выливаем. Это потом помоем. И вот наша готова. Можно взять ложечку. Все. И еда готова. Я надеюсь, вам понравилось это видео. Теперь будут выходить такие видео кулинарии влоги. Подписывайтесь на мой канал, ставьте пальцы вверх. Я как раз сама дома, поэтому я готовлю сама. так как знаете, мама из кухни кричит, сделай сама себе ужин. Ита а я. Итак, в эфире эксперимент.